Всем привет. Надо спахать. Но тут земля не как у меня. Тут весной и осенью навоз служили. Корова была. Телята. Спавшим, а то в среду дожди обещали. Среда, четверг, пятница, в общем, всю неделю. Сбудется, не сбудется. Смотрим, как всегда, глубину, кто интересуется. Тут были гряды межи, кто понял. Ладоша. Почти две ладоши. Метра я не взял. Две ладоши. Двадцать. Даже больше. Но здесь я не старался. Тут земля вообще отличная. Это только вот гряды. Сейчас допашу, а там убавлю. Вот здесь отрезной диск очень бы помог. Он хватает и прет отвалом, как бульдозером. Вот. Сюда натаскал. Пахал до сюда. Это отвалом. Он не прорезает и прет за собой. Резной диск очень бы пригодился.
Ну вот, спахал я. Камера села. Бензин закончился. Это я бараной не ездил. В общем, с середины я начинал маленький захват. Гребни есть. Я взял, поставил шире. Ну, как стандартно. На заводской сцепке. На это, вернее, на скобе. На центральной. Все равно. Гребешки. Серега мне сказал, поставь перышко. Регулируемое. На отвал. Я думал, изменил захват. Ну что-то убавится гребней. Нет. И отвал подгибал. И захват менял. Нет, на гребне так остаются. Земля тут, конечно, вообще. Как пух. Ну все, всем спасибо. А то за мало стемнеет. Цельное лето. Цельное лето. Утром покос, вечером надоит. То корова поросится, то куры понеслись. А тут вина зашла, свекла заголосилась. Пашешь, как трактор. А ежели дождь во время усушки? А?